Была метель, я шел и думал. Нужно выбираться отсюда. Черт. Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?